On the 28th day of Christmas, my true love gave to me. Сегодня утром вдруг услышал я. От собора шел колокольный звон. Почему же там вдруг ажиотаж? Как же мог, совсем забыл, закрутился я. Ведь это Пасха. Свечку лич, если ты веришь, что Христос воскрес. Ведь это Пасха. Победи всех вокруг, сохрани свое яйцо. Ведь это Пасха. Победил, молодец, только не сожри его. Ведь это Пасха. Свечку лич, ведь в ответ воистину воскрес. И что же я могу рассказать? Да. Это православный праздник на все пять. Да. И каждый раз, что Христос воскрес. Да. Он пронес с собой тяжелый крест. Поем. Ведь это Пасха. Свежку лич, если ты веришь, что Христос воскрес. Ведь это Пасха. Победи всех вокруг, сохранив свое яйцо. Ведь это Пасха. Победил, молодец, только не сожри его. Ведь это Пасха. Свежку лич, ведь в ответ воистину воскрес. Пасха. Этот праздник не забудешь ты. Пасха. Исполняет он мечты. Пасха. Этот праздник не забудешь ты. Пасха. Пасху в сердце сохрани. Пасха. Этот праздник не забудешь ты. Пасха. Исполняет он мечты. Пасха. Пасха. Этот праздник не забудешь ты. Пасха. Пасха. Пасху в сердце сохрани. Ведь это Пасха. Свежку лич, если ты веришь, что Христос воскрес. Ведь это Пасха. Победи всех вокруг, сохранив свое яйцо. Ведь это Пасха. Победил, молодец, только не сожри его. Ведь это Пасха. Свежку лич, ведь в ответ воистину воскрес.